Всем привет! Вы на канале Игромания ТВ. И сегодня мы будем играть в игру Фиксики конфетная фабрика шоколадный торт. Вот так называется эта игра, пока она у меня просто, уже установилась. Я хочу сказать, что пусть у каждого сейчас есть, сейчас свой канал на ютубе. Ну, у некоторых людей мало подписчиков. И у меня появилась такая идея. А что, если мы будем подписываться на друг друга, чтобы раскрутить свои каналы? Вы должны написать название своего канала мне в комментариях, а я зайду на него, подпишусь и посмотрю видео. Вот. Таким образом, если вы напишите название своего канала, я смогу его найти и подписаться на него. Вы должны сделать то же самое и подписаться на мой канал Игромания ТВ. И таким образом мы поможем своим каналам раскрутиться. Давайте посмотрим. Это реклама. Это игра «Три кота» тоже по известному мультику. По эту игру я тоже обязательно сделаю обзор. Так, загрузка. И что дальше? Ух ты! Приготовь тесто для торта. Добавляем все необходимые продукты. Масло. И яйца. Очень важный ингредиент. Вот такое тесто у нас получилось. Подсказка слева поможет выполнить заказ правильно. Что там? Что такое? Есть. Молодец!
Так. Посмотрим. По-моему, вот это. Ой, нет. Почему-то. Ну, давай вот это. Пусть будет вот так. Так. Дальше. Ух ты.
Пожалуй, приготовлю. Приготовлю я еще 2 рецепта. Следующее видео. Наверное, так. Я приготовлю еще 2 рецепта. Да, наверное, так и сделаю, чтобы не зачитывать видео. Так. Блин, не могу понять. Нажми на кнопку, чтобы ускорить выпечку. Реклама, блин. Так.
Торт испечется быстрее, если нажать на кнопку. У тебя получилось! Вот сколько еще тортиков у нас осталось. Очень еще много. Конечно, что-то еще. Это платные, это реальные деньги. Но все равно игра. Мне кажется, что эта игра очень хорошая, очень интересная, а главное, очень простая. Мне она очень понравилась. Если она вам тоже понравилась, то ставьте лайки. Если это видео наберет хотя бы 1 лайк, то я сниму еще видео по эту игру. А сейчас всем пока. И не забывайте написать в комментариях название своих каналов, чтобы я смогла найти их и подписаться. А сейчас всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И всем пока-пока. И удачной игры.